Запись первая. После опроса мирных жителей могу сделать вывод, что в этом лесу орудует серийный убийца. И мне нужно в этом разобраться. Что? Запись вторая. Я зашел вглубь леса и нашел какой-то след, а в нем шапку. Ой, а с чем чай? Я не знаю. Не, ну шишки у нас есть, облепиха, иголки. Из ягод, наверное. А, ну ягоды полезны, да. Вкусно? Настоящий чай, да. Нет, невкусно. Холодно Пей. сегодня. Невкусно и грустно. Я не буду пить. Пей. Пей, кому говорю. Пей, застынешь, ангина, скарлатина, заболеешь. Холодно. Прыгай в костер. Ага, разбежалась. Что? Тяжелая работенка. Ну тяжелая, ходишь в лес, хворост собираешь, минус 30, холодно. Холодно, грустно, невкусно, вообще печаль. Скорее бы обед. Да, обед. Обед? А какой сегодня обед? Чай. Чай? Чай. Суп, наверное. Почему у нас всегда на обед чай? Вчера Антоныча утащили. Позавчера Григорий пропал. Что-то хворост кончается. Надо бы пойти набрать. О, смотри, человек. Я смотрю, ты весь посинел. Держи шапку, согреешься. Что вообще тут? Как ты тут очутился? Я Игорь. Следователь. Ладно, ладно, успокойся. Сейчас дойдем до лагеря, согреешься, успокоишься. Все будет нормально. Вот он, наш лагерь. Ну что, лагерь, принимайте новенького. Присаживайся.
спасибо. А как отсюда выбраться? Ты хочешь отсюда выбраться? Ты что, как этот дед, который тоже думал, что мы отсюда выбраться можем, все дела. Ну и что? Какой дед? Ну там, дед. Тоже думал, что выбраться отсюда можно. Все такое. У нас больше, и мы правы. Поэтому, не знаю, где-то он там живет сейчас в лесу. А может и умер. Где-то далеко. А как до него добраться? Иди вон туда. Ну там ходит лесной дух. Поэтому если пропадешь, то мы тебя искать не будем. Нормально все будет. Ну тогда... Большое спасибо за все. Я пойду. Давай пойдем его проводим. Солидарно. Ты правда этого хочешь? Да, я должен отсюда уйти. Ну давай тогда. Смотри, там опасно. Я своим принципам изменять не буду. Ладно, удачи. Прощай. Что? Вы тот самый лесник? Да, это я. Что у вас там случилось? Меня приютила группа туристов. И так как я хочу отсюда выбраться, а они нет, я пришел к вам. Садись, посидим, поговорим. Я тебе все расскажу, что, как я сюда попал. Было это давно. Помню, пошел в лес, туман стелился. Ночь была темная. Вот, как-то так получилось, что я заплутал, хотя лес хорошо знаю. Было это 3 месяца назад. Я 3 месяца пытался выбраться из этого леса. В итоге, обсмотрел все окрестности, решил построить дом. Построил наконец-то. И сейчас люди, которые теряются в этом лесу, они считают меня сумасшедшим. Но я все-таки не сдаюсь. Тут недалеко они тоже основали свой лагерь, и теперь они там живут. Но я им подкидываю иногда дичь, мясо, а то они неопытные, не умеют охотиться. Иногда я слышу рассказы их про какого-то духа, что в лесу живет, и что он в этот лес заманил. Мол, если слышишь скрип, то нужно скорее бежать из этого леса. Хотя я считаю, что это просто лес старый, вот и скрипит. А когда один в лесу, мне такое можно представить. В общем, бояться этого леса не надо. Может, еще чего-нибудь рассказать? Я когда к вам шел, я тоже слышал какой-то скрип и видел того самого духа, наверное. Но я не верю во все эти байки. Да и духа я видел совсем недолго. Но неужели я тоже считаюсь помешанным и трусливым? А вы знаете, как сюда уйти? Как выбраться из этого леса? Когда-то у меня получалось покинуть эту темную часть леса, но дальше я не заходил, не знаю, что там. Вот, а этих всех туристов я не могу просто их оставить. Без помощи, без присмотра. Ну как, они же тут помрут. Может, ты мне поможешь? Все-таки, если мы вместе постараемся, то я думаю, у нас получится. Помогать — это мой долг. Я должен помочь всем, кто потерялся, и вывести из этого чертова леса. На то мы решили. Пойдем покажу тебе, что надо взять с собой. Пойдем.
мы все взяли? Да, пошли. Пойдем. Вот там я видел что-то странное. Пошли туда. Сейчас, короче, до лагеря доберемся. Всех предупредим. Нам нужно всех вывести. Толковое дело. Мы все... Мы одни остались. Мы... Нормально все будет. О, а что вы здесь делаете? У нас все... расскажи ты. Я не хочу это рассказывать. В общем, у нас тут трагедия произошла. Все было как всегда. Мы ужинали, легли спать, и ночью раздались крики: кто-то пропал, что-то произошло. Мы единственные, кому удалось спастись. Мы убежали оттуда. И теперь мы здесь. Что нам делать? Мы нашли выход из этого леса. Правда? Да. Давайте мы поможем вам выбраться отсюда и все спасемся. Пойдем. У нас нет Пойдёмте. больше выбора. А я говорил, что мы выберемся. Это город. Наконец-то мы выбрались отсюда. Ура!